Всем здорово, друзья. Это, так скажем, внезапное включение. Вот. И очень-очень полезное. Кто с этим столкнулся, вы просто скажете мне спасибо. Короче, я купил себе машину Lanos. Вот. И езжу, появился стук. Бьете или по колесу, или по барабану, потому что вам все равно снимать нужно. Вот. Вот. Собственно. Что же может быть? Я всю подвеску излазил и понял, что это такое. Значит, у вас здесь крепление стоит. Вот. Тут как бы болт, между ними прокладка металлическая. И с той стороны. Но с той стороны она у меня плотно сидит. Думаю, ну ладно, приду с левой стороны, сниму колесо, посмотрю, да? Снял картину-то. Вот она. Вот эта херня. Слышите? Вот и все. Просто сейчас я беру, затягиваю два болта. Если она продолжает стучать, подкладываю туда какую-нибудь, не знаю, втулку. Или просто завариваю. Можете заварить, можете затолкать туда втулку, и стука в принципе не будет. Поэтому я надеюсь, что я вам помог, потому что с этой проблемой очень долго мучился. За просмотр. Ездите и кайфуйте. Всем пока.